все думаете, что мы врем, да? Что мы вот тут выебываемся. И что? Что такого, скажите мне? Че, нам нельзя, что ли? Выебываться? Кстати, хорошо. Да, я заметила. Вот эта вот хуйня, я ее приближу просто. Я просто не хочу, чтобы мне в лицо прыгнуть. Фоткаю! Фоткала! Вот это чудо пытается поймать раков. Ой, раков, крабов. А вот это ходит просто так на ним. Вообще там красотогляды. Красотогляды? Конечно. Смотри, какая красота. А вот это вот апельсинка. Это апельсинка из гербария доктора наук по биологии. Мы высецкие. Мы высецкие, блядь. Ну да, вон тура нормально растеклась. А вон там Тобольск начинается. О, видите, город? Горы сразу видно. Конечно. Что-то тура прям вообще сильно, да? Это с Пышмой соединилась просто. Тура, Пышма. Смешно. Че, ребят, наслаждаетесь поездкой, да? Такие виды, пиздец. Мы нашли на что смотреть. Ты хочешь вот туда помочь ему скинуться? Скинуться. На. Коля, не вздумай! Не трогай Да его! нет, если... Коля, нет! Если он падать будет, Коля, блядь. нет, блядь, я тебе уже считаю, не надо его. Я говорю, если падать будет, держу рюкзак, блядь. Орешь, блядь. Маленький жук запугал 4 людей. Вы знаете, насколько мы ничтожны?